Человек начинает... Ну как человек, это еще надо уточнить. Начинает разговор с того, что Украину поделили, и тыры-пыры, и все это говорит специально, включая на украинца. И говорит, а что ты нас тут не рад видеть, что ты с нами тут не мило общаешься? Да я даже, если бы вы мило общались, с херали с вами, россиянами, мило общаться. Вы на нас напали. Вы нас убили. Вы что, не въезжаете? Ну, вот серьезно, вы не въезжаете? С 2014 года, на 14-го да, года на вы в четырнадцатом году и напали, я про это и говорю. забрали Крым. Вам настолько промыли голову? Что да. Вот, я, даже вот я, он... я даже не вижу смысла это обсуждать. Вы же не шарите в этой теме абсолютно. Вы понахватались что-то по, а, по верхам, а, по ну, телевизорам, где-то по курилкам, давай, послушали давай, и будете сейчас давай. рассказывать про Крым. Чушь, чушь, давай, чушь вот давай, эту нести вообще. Давай. Да. Что? Референдум был. По какому закону?